it's the only thing that slowly stops the ache. But it's made of all the things I have to take. Мой тренер французский Паоло да Коста, это его младший брат Филипп да Коста. Вот сейчас они немножко расскажут, я переведу, как мы все тренировались во Франции, в Париже, это 3-й округ Романвиль. Как началась моя спортивная карьера. Vadim, il est venu à Paris il y a quelques années, et puis il est venu à la salle de boxe. Il ne savait pas boxer, il ne savait pas parler français, pas beaucoup. Когда я первый приехал во Францию, значит, мы увиделись, я еще тогда не говорил по-французски, ничего, и очень плохо боксировал, был такой деревянный. Donc quand il est venu nous voir, nous on a dit pas de problème, pas parler français, pas boxer, pour nous pas de problème. Toi grand ami, nous on va apprendre la boxe, apprendre à parler français. Потом уже, когда я начал заниматься, я со многими ребятами познакомился, подружился, мы уже стали друзьями. Как-то незаметно я начал и боксировать, и говорить по-французски. Donc après quelques entraînements, Vadim voulait faire compétition, donc on a fait l'entraînement plus dur, et puis il a fait première compétition, il n'a pas gagné, on a dit c'est pas grave, du moment que c'est un bon combat, parce que la boxe il faut toujours un gagnant, un perdant. Et puis on a encore continué, entraînement, et puis il a gagné 1, il a gagné 2, il a gagné première coupe, gagné 3e coupe, et puis il est devenu champion en France, donc très très bien. С начала карьеры как бы тренировок было мало, потому что я там много работал. И первые мои там выступления, соревнования я несколько раз проиграл, досадно причем. Ну, потом мы начали тренироваться более серьезно, более жестко. И я там выиграл свой первый кубок, потом второй кубок, и потом уже дошел до вице-чемпиона Франции. Но это, конечно, вкратце, это все был долгий процесс, тяжелый, тренировочный. Но это все благодаря, потому что меня гоняли, заставляли. Ну, я ничего не тоже старался. Puis malheureusement, Vadim a dû partir de France. Même c'est pas lui qui voulait. Et puis dommage parce qu'il aurait pu en France faire grand champion en France. Après il est grand champion Europe et monde. Après il est venu en Moscou et puis il a continué la boxe à Moscou. C'était très très bien. Et puis nous très contents. Et puis maintenant professeur. Он говорит, что был момент, когда я уехал из Франции, так сложились обстоятельства там не очень удачно. Говорит, если бы я не уехал, то, возможно, я бы до сих пор бы выступал и стал чемпионом Франции, Европы и мира, конечно. Очень, очень бы хотелось такое, но может быть уже в другой жизни. Но он говорит, в принципе, как бы все, что не делается к лучшему. Сейчас я в Москве, они приехали сюда. Вот у нас совместная тренировка, я тренер, как бы, и работаю для людей. Maintenant à lui de former des grands champions. Nous on a formé Vadim, on a formé d'autres, des filles, des garçons, des petits. Et maintenant, j'espère que Vadim il va faire des champions de Russie, champion du monde, champion d'Europe. Ну, сейчас я готовлю, он говорит, что готовлю ребят. Увидел, что хорошие ребята, все сильные, с желанием, и мальчики, девочки, и, возможно, кто-то в будущем станет и чемпионом России, и чемпионом Европы, и чемпионом мира. Ну, что, в принципе, возможно. Et puis, comme on dit, hein, s'il a besoin d'un coup de main, si ça va pas, il nous téléphone, si on peut venir, on vient, ou il vient à Paris. Faire échange, toujours échange. Вот, теперь мы постоянно будем на связи, то есть они будут приезжать к нам, мы будем приезжать к ним, то есть проводить как бы совместные тренировки и пытаемся объединить Романвиль, Москву, c'est comme les grands frères, voilà, c'est toujours ensemble. Toujours ensemble. Да. То есть всегда вместе. Париж, Москва, то есть мы уже как два клуба побратимы. Вот. И будем развиваться в этом направлении, потому что людям это интересно. И здесь интересно, и во Франции интересно. Будем биться за правду.
C'est la boxe. La boxe, c'est on fait fight, après on va boire un café ou un Coca-Cola. Да. À la fin, on a ami. Да. Сначала боксируем, бои без правил, в таком роде, а потом вместе сидим, пьем кофе, кока-колу и всем хорошо. C'est la boxe. Все Ami, счастливы. toujours ami. Да, как бы это бокс, он объединяет, мы друзья. Вот так. В этом ключе мы работаем. То есть за объединение путем мордобоя. Вот так. Но это нормально. Это мужское занятие. J'ai dit c'est pour les hommes. C'est bien. Вот так. Donc voilà. Et merci de l'accueil des Russes. Parce que Vadim gentil, tout le monde est gentil avec nous. Même si on ne comprend pas tout non plus, mais voilà. Avec la boxe, tout le monde se comprend. Он говорит, что большое спасибо всем русским, потому что русские очень добрые, ему понравилось здесь, как отношение. Ну, говорит, что я добрый, конечно, я не очень добрый. Ну, не знаю, для кого как, может быть. В общем, ему очень приятно и как бы хотелось бы еще приехать. Вот. И спасибо всем русским, кого он видел, кого знает. Все к нему очень хорошо отнеслись.